Всем привет, с вами Киря. И сейчас я иду гулять вместе со своей собакой. Сейчас мы ее пристегнем. Вон, иди сюда. Иди сюда. Сейчас, подождите. Все, я его пристегнул, идем гулять. Двери открываются. Тихий какой. Страшно у меня. Я живу на первом этаже, поэтому мне хорошо. Выходим. Улица. Бежит. Бежим, бежим, бежим. Ни хрена он такой. Вот такая у меня собака. Только выходим на улицу, он сразу любит побегать. То есть поиграть. Беги. Давай, побежали. Ладно, пошли. Какая у меня веселая собака. Хватит! Мы с тобой гулять вышли или что? Дождь капает. О, мы делаем неотложные дела. Еще делаем. Вот это жесть. Как долго. Пошли. Бежим, бежим. Не туда бежишь. Бежим. Да не туда ты бежишь. Блин, детки. Всякие такие, да не туда бежишь. Давай. Бежим, бежим. За нами преследование. Преследование. Погнали. Давай. Быстрее бежим. Ой. Фух, все. Уже не можем бежать. Я не могу. Все. Пошли. Пошли. Персюха. Ну, я снял свой, первый блок на улице. Ребята, всем спасибо. Ставьте мне лайки. И не забывайте подписываться на мой канал. И самое главное, не забывайте оставлять